Приветик. Я вышла из салона красоты Была там э, буквально 15 минут У мастера-парикмахера Обстригла кончики, ребята Подстригла кончики Там раз в 3-4 месяца подстригаю И, кстати, хотела поделиться Что заметила мой мастер э, по волосам Короче, я увлеклась последние недели 2-3 Очень сильно утюжком я стала вытягивать волосы утюжком, вот кончики обстригли. Она вообще рекомендовала мне сделать челку шторку, но я я не готова на челку шторку, я не готова ее укладывать. Вот, короче, кончики обстригли, стал вид лучше волос. Короче, стала увлекаться утюжком. Она она спрашивает, а как часто вы вытягиваете волосы? Я говорю через день. Я же, получается мою голову через день, потом сушу ее феном. И потом вытягиваю утюжком, она Это очень, а какой утюжок? А у меня утюжок еще со школы Еще со школы утюжок Катя, если ты смотришь мои видео, мы с тобой вместе покупали Эти утюжки для волос, вот это до сих пор Ну там покрытие, конечно, которое повреждает очень волосы А я еще заметила, что у меня волосы очень сильно высохли Очень сильно И при естественной сушке уже они настолько сухие Обламываться стали очень сильно кончики Короче, мне мастер сказал, все, никакого утюжка вообще забудь про него. Термозащита я пользуюсь, но, кстати, у меня она заканчивается. Надо сейчас э, зайти в соло, будет посмотреть термозащиту. Но э, что? Короче, я, я чуть не угробила свои волосы из-за этого утюжка. Она говорит, даже если супер классные вот эти утюжки, дайсоны и так далее, все равно так часто нельзя. Нельзя через день, там через два дня. Это очень-очень много. Реально это очень портит волосы. Короче, ребята, я хочу очень сильно мороженое. Вот. Сейчас зайду в Макдональдс, если нет сирены. Куплю себе мороженое. У меня вот такой сегодня лук беленький. А вечером я встречаюсь с Вадимом после работы. Вот так. Вадима сегодня увидите. Так что увидимся. Дарья да. уже приехала встречаться с Вадимом. Ой, речки упали от машины. Договорились мы встретиться в одном месте, где мы уже с ним были. Нажил массиве Фрунзенский сзади меня. Вот находится кафешка такая на берегу речки Днепр, пирс называется. Нам здесь в прошлый раз очень понравилось. Тут такое, знаете, максимально районное кафе, но очень уютное с живой музыкой с, вообще, в принципе, с музыкой, с концертной программой. Тут даже были вечером, помню, конкурсы. Пирс называется. Жилой массив, спальный район вот такой. Короче, Вадим мне говорит сегодня, я приеду раньше тебя, а то, что ты меня всегда ждешь, и что в итоге? У нас была сирена, кстати, было сегодня в два взрыва. Один такой прям... Ну, громко очень было, а второй такой, ну, поменьше слышно. Сначала написали информацию, что по жилому кварталу, но потом не подтвердилась эта информация. И что в итоге? Он запустил навигатора, у него навигатор э, из-за того, что сбивается сигнал, не работает, повернул не туда, записывает мне голосовые сообщения, психует, нервничает. говорит, они да не нервничают, я тебя подожду, ничего страшного. В общем, я тут запарковалась, уже тут места есть, держу своему другу место. Потому что э, он позвонил, говорит, уже хороших столиков нету, остались типа такие, соу-соу. So -so. Мне так смешно сегодня у меня был мужчина Ну как, он не иностранец, просто он видно живет в Европе, потому что он, когда рассчитывался карточкой, высветилась какая-то валюта, не евро, не доллары, другая какая-то и гривны. И он такой э, Да, да, я знаю, это эмблэ, эмб, эммерс", И он в эту в обычную речь вставляет английские слова. Окей, окей, это так смешно. <laughs> Мне напомнила ролик, э, там где тетка с, В магазине одежды говорит э, это фабрик фабрик что-то помните этот, этот ролик такой смешной смешно конечно знаете вот это э, наши люди которые прожили какое-то время за границей когда они приезжают сюда они обязательно вставят английское слово в свою речь показывая что они такие иностранцы это смешно так что мне там водюшка пишет сейчас ребятки так нравится что в спальных районах очень сейчас развито строительство вот таких вот маленьких магазинчиков. Это все аренда, конечно. Тут и аптека, видите, и Эпицентр Экспресс доставка, и новая почта, и зоомагазины. Вот это много-много таких магазинчиков, кофейни. И вот так есть на каждом спальном районе. Это делает спальный район еще более уютным таким. Никуда не нужно ехать, спешить. Все в одном месте. Это вот по типу, как у меня я работаю. Мне нравится. Вот вдоль идет дорога, вдоль района, да, а вот здесь это, получается, набережная и там канал, залив Днепра тоже, ну, сейчас Вадим приедет, я вам покажу поближе, ну, Девин, о, он едет, едет едет, едет, с Кевином, кстати, едет куда ты, сюда, давай, место держу, о, господи, не задави меня. машина не приветик мы давно не виделись. А как ты думаешь, мусор В смысле? А вот Ну, я думаю, там стоит мальчик, он бы сказал бы. А что? Да, ну, я думаю, в такое время не забирают мусор. Ну, это я так думаю. Не, ну, это ж типа парковка, вот, все стоят. Ну, конечно, мы с тобой так стали, сюда бы стало три машины, а не две наши. Да? Ну, да, посмотри. Отойди, посмотри. Да? Тебе да нет. Че, не Пусть Привет. никто его вас вот возле нас. Не, не, вставай, не я Давай, давай времени влезу, мало. Не Пошли. Ты красивый, кстати, Мы с тобой сегодня в белом. Люди в белом. Да. А где а Кевин. В машине, сейчас задумываю. О, давай, выпускай <связь> Кракена. Я <связь> уже анонсировала, что Кивуша сегодня будет. Машина такая грязная, как и у меня. Кевин! Он не будет на меня прыгать? Нет. Привет, свинюшка, хрюшка. А вон ему мусоровоз. Блин. Кевин, да. что делать, Вадим? Сиди. Он сейчас скажет отъехать? Мусоровоз. О, Боже. Ну и ничего, нормально. А, Слушай, ты что, экстрасенс? Ты что, экстрасенс? Я в шоке. Я, Я даже не подумала об этом. Я знаю, что ты про такое не думаешь. Как тебе история? Что женщина меня обматюкала? Да капец. Но не стоит. Давай пожалуйста. Да. Ой, он понравился, кстати, хорошо. Чуть-чуть жара мы дома Ну, он лучше выглядит, чем помнишь, он только был такой скелетный. прям Он уже давно не скелет. Он такой мышечный. 17 кило. То он был такой поджаренный, а сейчас прям хороший. А взвесил только 13, это 14. Да? Пошли. Пошли, да. Ой, хоть Кевина выиграли, что сидишь дома, никуда не ходишь. Что? А, это что такое? Это это Кевина плед. А, -а, -а ух ты. Я с Кевином гуляю. Да. Вот. Что Пирс, ребята, вот этот ресторан. Здравствуйте. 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 Да. Да. да, о, качелька появилась. Ага. Качелька появилась, смотри. А не я была. Ой, сфоткай меня, пока никого нету, пожалуйста. Ну, плиз. на пару часов буквально. Вот там так хорошо речка. Да, ну да. А да, мы до скольки, до восьми? Ну, до полвосьмого. До полвосьмого, да? А до. Ну, вам проще там. Вот там. Ну да, до беседки. А, ну я поснимаю пока. Вот смотрите, ребята, здесь две беседки. Ой, только музыка играет. Мы ну, в прошлый раз с мы тут сидели. Вообще, прекрасно. Мы напылися Сидра, Танцевали, тут типа как барчик. А здесь выход. О, сегодня закрыт, кстати, выход. Видите, речка. Это канал у нас. Днепра. Канал. вот тут как пляжик. Ну, вот закрыто в этот раз. Вот тут мы сидим. Девочка нас посадила. Ну, такое чисто, знаете, районная кафешка. Люди со всех домов сюда приходят провести вечер. Неплохая такая кухня. Неплохая кухня, дякую. О, хорошо, вообще отлично. Смотри, как красиво. Шикарно. Мне даже здесь больше нравится, чем вот а там Тут мы с тобой много, сидели за там, копелку. Там много отлично. Так что? спускалась? А? А спускалась? там закрыто, кстати. А -а -а. Ну да, почему-то. О, розетки есть. У тебя есть зарядка с собой, кстати? Не надо, мне а телефон есть. садится. Думаешь, есть, которые только что ушли? меня телефон садится. Ну, что поделать? Как обычно. На ну, что-то никого нету, кстати. Обычно вот вся сходка, как ну, в прошлый раз, того. была во сколько? Где-то к восьми, да, ну, люди да, максимально? Да, да. Доброго Добрый угу. а да, ага. да, дякую. Да, там, да, там. Мне нравится здесь вообще. Обзорчик классный такой. Мне кажется, дождь пойдет. Думаешь? Ну, не знаю. Расскажи это. Вадим сказал, что я красивая. Нет. Все, расскажи на камеру. И это короче. Как дела у меня? Замечательно. Пока не родила. Прекрасно. А когда рожать? Не знаю. Я вчера поднимала эту тему в своем стриме. Ты смотрел мой стрим? Нет. Ну понятно, зачем. Я совсем. был занят. Стримы не смотришь, видео не смотришь. Писать сообщения не пишем они вообще сутками, пропадаю, А то и подольше. Ну так, был друг и нема. Все? Прислала друга? Нет? Нет. Я, честно, не сильно голодна, потому что я пойду потом в овечку в центре кушать. После еще меня? Да. У меня сегодня гастроту. Кевину, кстати, принесли водичку. Заведение Pet Friendly. Ну что? А что ты вырезала? Pet Friendly спасибо. Водичка бесплатная, кстати. Там многие в комментариях пишут, что, что вы обольщаетесь. Мы... Дякую. Дякую. Что, что... Спасибо. Что вы обольщаетесь? Мне такое впечатление, что нас кружит весь ресторан. Шесть Я не знаю. Нас кружит весь ресторан. Да, да. Сейчас еще хозяин придет. Это что ты вот так? А что, сильно заметно сейчас снимать? Конечно. Ну, когда шли, он вот так улыбался. Ну, мне нравится пирс. Это Хорошие районы заведуют. Я бы такой хотел бы на районе. Вот такое. Я бы хотела бы. Но у меня есть. У Чансу. А то там, где я с алкашом встречалась с да, этим, Там, где кукла. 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 Ну ничего, я тебя когда-то туда свожу. Но только не, надо вечером, мы, когда мы, шоу программа. Мы, когда мы, музыка мы, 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 на живая. У меня, у ну вот я хочу на улице, чтобы шоу программа. Но там кухня хуже. В Учансу мне не нравится Она кухня. Старая, очень заезженная. Фу, да. Кевин пукнул или что? А? Кевин пукнул? Не знаю, возьму. Иди сюда. <свист> так он сел прям подо мной. И мне не напордив тут. Кошмар. Молодец, а ко мне пришло полежать. А я думаю, что затхнула такими стухшими я. <свист> Ужас. Так, Вадим, давай для моих зрителей ты расскажешь, а, что да в ТикТоке дела. Кого в ТикТоке. Хорошо, дела. Спасибо. Отлично. И... Я да. бы даже сказала, отлично, Прикал. все хорошо. Но я не планирую в ТикТок. Когда мне? Это никто не забыл. Ну и хорошо. Не, это не для меня на самом деле. Это, это, надо... очень энергозатратно и очень много времени занимает. И да. И, ладно времени. Ты два часа зашла и вышла, но... Я могла бы чудить там тоже вот это все, как да. бы, если быть а самим собой. Чуждая. Ну, как бы, если типа, чисто на развлекаловку делать себе такой образ. Но это реально надо это время. Энергозатратно. И время. да. Но и, ночи можно можно не спать. Себе еще отрегулировать можно там два часа угу. себе выделять угу. и все. Угу. Но... Ты за эти два часа? Когда? Я в YouTube не успела после, видео грузить. После работы. После работы. Ты а я выдавшаяся. даже эфир провела, молодец, наконец. -то. Да, стримчик в YouTube. Последний туда. месяц. А да эфир, что ты набираешь? Ну я раз в месяц делаю стримы. Блогерка. О -о -о. Вот так вот, друг. Я его поддерживаю, говорю, молодец, как он в ТикТоке. Он... Блогерка. Аж через суд. Ох, какая поддерживательница. дякую. Не, вы пришли? Нет, еще 5 минут. Пошло только 2. Мне надо сказать, я его поддерживаю. Ну да, я тебя поддерживаю всегда, радуюсь за тебя, что ты там зарабатываешь, что ты развиваешься, что ты вот, допустим, начинал с одного, а сейчас у тебя другое. И аудитория расширилась, и развитие есть, ты не стоишь на месте. Там тоже нужно уметь это делать, расширять команду, набирать, общаться с людьми, там веселить. Вот, допустим, ты не просто сидишь перед э, экраном и ты как пустая картинка, которая красивая, которую хотят, а ты развлекаешь людей, понимаешь? Ну, я, я стараюсь, несколько раз я смотрела. Я сейчас ту не ту сильно сторону, смотрю, но угу. все равно. Ну, я не сильно смотрю, но я как бы вижу, да. Я стараюсь просто идти в ту сторону, чтобы это было развлекательно. Качественно. И это было качественно. Во-первых, у тебя аппаратура. Ты подготовлен, реально. Да. Ну, это как бы, есть, я, я не знаю. Если бы позволял бы пространство, то я бы там вообще... Да. У тебя и наушники, и вот это абракадабра вся музыкальная, звуковая, это серьезная там как бы подготовка. Звук отличнейший, качество. Телефон человек специально второй купил, чтобы вести стримы, как бы ведет свою телеграм группу по ТикТоку, да, у тебя там свое закрытое общество. ну, как бы, ну, ты этим занимаешься, не абы как, знаешь, ты теперь дыть, дарите мне подарки, все. Нет, ну, ты вкладываешься, ты реально, ты, как бы... А за... кто-то сидит и дают своего зрителя, просто сидят и дают ничего, не вкладываясь, не развлекая ничего ну а девочки просто сидят красивые и. я ничего против них не имею ну, каждому свое ну, мы, ну, не в... мы ни в коем случае не осуждаем мы слушаем и не осуждаем я, тренд. Вначале, я не могу, мне скучно, ужасно. Mm -hmm. Я себя начинаю съедать, что я ничего не делаю. Ну да, и ты как дегра... ну типа деградейшн немножко, ну, да? Деградейшн. Не, не. не знаю, насколько я деградейшн, <свят> но просто что хочется что-то делать. Не проявляешь себя. Да, вот, да. Типа, у нет нету контакта такого, обмена энергией, да? Uh -huh. А когда ты просто красивое лицо, сидишь, улыбаешься? Ну ты там с какими странцами играешь, что-то такое, Это да? Артисты. Не трансы? А это кто они? Это образы у людей. А я буду прямой, напрямую говорить то, что я думаю. Нет, ты просто не разбираешься в гендерах. А, ну извините. Трансы. Кто такие трансы? Ну, переодетые мужчины в женщин. Это не трансы. Певцы, трависты, там, и ар там артисты. артисты. Да, травести и артисты. Ну, правильно? Это не трансы? Нет. Трансгендер – а. это А. Травести – это другие. А, не ну не все, с травести и артистами. Пэтфри. Пэтфри. На... Я поняла. Что, я перепутала? А, а транс это, это эти, мужчина, это люди, который это сделал да. себя женщиной. Да. А нет, ты играешь в травести это это дивами. Все которая... понятно. Я запуталась уже, господи. Все вуди, понятно. Которые, у них развлекательный контент построен вот в такой степени. Угу. Они для эфира готовятся, делают выступление. делают выступл... Я видела вот, вот этого Вуди. У него постоянно да, выступления. У него, у него музыкальное образование, у него концерты да. в ТикТоке. То есть его люди приходят, смотрят, э, у него как шоу программа да. в ТикТоке. Прям да. и у него даже некоторые концерты, где он не читает вообще ни комментарии, ничего. Вот да. как настоящий Ваша полноценный санкции. концерт. А потом батлер. Ну И классно. Концерт, Человек потом... нашел площадку для своего творческого проявления. Угу. Ну прикольно, классно. Ну, любое как бы дело, оно да, должно быть. С ними интересно, потому что это. С ними интересно? Да, потому что люди выкладываются как производа... развлекательный угу. контент. Угу. Они сидят как погода. Понятно. Чем ты а в скандалах ты участвуешь? нет Постараюсь пока меня, что слава богу тут, тут фу, нигде меня не было угу. там что начиналось а такое трошки ну да трошки кстати у вадима залетело видео да. на полмиллиона в тиктоке про, про, про подмышки у вадима случился ожог подмышек недавно да, из-за да. дезодоранда all, all spice, spice. Угу. химический ожог двух подмышек Скорочка. очень серьезный, причем такой, наверное, второй степени, а то и третий даже нет, Слезала нет, кожа, нет, второй, я... второй, да, слезала ш кожа. Ты купил просто дезодорант, да? Помазал я подмышки. Им Давай выберем что что да, хорошо, мы выберем. Пока музыка кричит, я надеюсь, что не прилетит авторское право. Может прилететь. Ой, ребята, короче, вот такое у Вадима было. Сейчас он покажет свой ТикТок, кому, кстати, интересно, не, не приписывайтесь тик -ток, покажу, чтобы... Ну, покажи и ТикТок свой, покажи, пожалуйста. Потому что, чтобы... Давай, что ты нормальный? у тебя уже больше подписчиков, чем у меня в ТикТоке. У меня 6 тысяч, а у тебя уже 8 тысяч. Вот так подписан Вадим. О, в Суанка. О, Суанка, овсянка. 8 ты... А? Да. Ну, овсянка. И вот у него вот это видео, смотрите. Ожог от дезодоранта. Я сжег себе под мышкой, блядь, он спайсом. Сука, посмотрите, хорошо. Да матюкай. Ну, собственно, тоже так и сам. Сейчас вот тут будет фотка, маленько. Кошмар, Видите, с он двух сторон химически, ожоги. Это что такое, блядь? Почему А, я? а я? ты раньше пользовался от спайсом? По видео наберется Это я, я не первый раз. Нет, блядь, я сжег себе подмышки. Зато я по Америке, понимаю. Пиздец, мы, на слов, честно. Шо? Ну, если что, Вадим матюкается вот тут. Так что это особо чувствительным не подписывайтесь. Как и все люди. <laughs> да, почему случилось это, если ты всегда пользовался дезодорантом? А я загуглил. Чат, мне, во-первых, сказал чат GPT. Ну. Что? Я, я написал вот а это, что произошло, и он не пишет. А? а ты пользовался дезодорантом Old Spice. На, на, на дезодорант Old Spice Чуть громче жалобы uh -huh. на вот это вот, что он может оставлять ожоги. Uh -huh. да. Я думаю, стоп, я посмотрю в ТикТоке, в Гугле. Uh -huh. Я вот и нашел, что В Америке такое, в Европе часто вот такое бывает. Кстати, музыку приглашили. Музыку приглашили. Что такое вот бывает? Ну ты мазал пантенолом, да, противоожоговым. Четыре дня было ада. Я два дня из них был и бупрофен утром. Господи, потому, що... какой ну ты представь. Вот ты вот так, где все, не можешь. Вот это вот так вот ничего не можешь. Я сначала мазал Просто. пантенол плюс левомиколь, потом только левомиколь, И на пятый, шестой день оно хотя бы перестало болеть. Оно просто было дискомфортно. Mm -hmm. Но болело оно 3-4 дня. Mm -hmm. Это вообще. Ужас. А если на работу так вот ходить, то, наверное, не Ребята, пойдешь. не покупайте Old Spice вообще. Да нет, люди много кто пользуется, Все нормально. Ну, есть риски. И в американском ТикТоке очень много видео. За Old Spice. За именно Old Spice. Что он вызывает химические ожоги. Очень и много. Спреи, и стики, и Может все. быть, на какой попадешь. Значит, что-то есть, какое-то вещество, которое обжигает прям. Хотя я раньше пользовался. Я не... Я не часто ты же натуральным этим, помнишь, ты мне скидывал я в ти покупал кристаллом минеральным, да. А, в составе у него галуны, вот эти квасцы алюмокалиевые. Ну, это безопасная совершенно продукт. Ну вот так, прикинь, Вау. я в шоке. Ну, у Волдспайс есть алюминий? Да, наверное, да. да. Это плохо? Ну, это нежелательно, закупорка идет, пор, и как бы алюми... без алюминия лучше. А вот... Что подумать? Моя мама да. в шоке, она говорит, Кофе". Это жесть. Ну, все зажило уже, нормально, да? Кожа Роза, восстановилась? Да, нет, еще нет. Нет? Но, а просто ничего не болит просто Офигеть. такой есть, вот тут следы, вот тут следы розовые. Офигеть розовое. просто. Ну, это хорошо, а ты дома, да, допустим? Да, я же об этом же. А, а если ездить на работу, дня на одеваться, работу футболки ухода, одевать, нет. Нет. вот так вот как... Кстати, я слышала, что некоторые девочки пользуются Old Да, много кто. Там Особенно тех, кто есть, спортом занимается, вот, потому что он очень хорошо блокирует потовые а, железы. А, да, и То сухие, и прям... Подмышки. Нет, это вообще плохо. Вообще да. плохо. Я, кстати, против дезодорантов, таких как Dry Dry, которые один раз помазал, и на две недели Блокирую ты не потеешь. Пол. Да, это, это плохо. Дезодорант с квасами, с калиевыми. Вот это безопасно. У тебя не блокируются поры. Потеешь, просто у тебя нет запаха. Да, запах как бы... Нет. Это... Натуральное, антибактериальная, Антисептическое, противовоспалительное Все, действие Вот и вот так, ребятка, так что осторожно Мне уже донесли кофе, будем дальше общаться Подписывайтесь на Вадима И смотрите его стримы Спасибо Пожалуйста. С тобой 500 долларов за рекламу Шу. Вот зачем, ребята, плед взял Вадим Для Кевина Он вот так лежит, отдыхает Такой хорошенький, ну кабанчик классный Мне нравится он сейчас, да? Про тебя, про тебя, Киусик Про тебя, говорят, зайчик Куда ты? Все, лежи, отдыхай, отдыхай. Вот когда тебе похоже. Хороший. Так он дружелюбный. Да. Ну он еще постарел, конечно. Постарел? Ты? ты постарела. Ты постарела, постарела. Да, Иди не умеешь все. ты с хейтерами общаться. <с а ты хейтер? О боже. Ну да. А, хорошо. Хорошо. Хорошо, понял. Вот я собак не люблю, но Кевину я нормально отношусь. Не ну не люблю, но нормально отношусь. Какая порция? Это уже хорошо. Дякую. Дякую. Mm -hmm. Дякую. Красиво выглядит, да? Да. Такая большая порция. Цена салата сколько? Нет. 280. Мне кажется, порция небольшая, просто огромная тарелка. Много салата и огромная тарелка, да. Здесь у меня салат с Цезарь с курицей, курица, листья салата, гренки, а у тебя? лосось, да? То же самое, только вместо курицы лосось. Кевин да. возле меня вот тут угу. хрюкает. Все нам смешно. Окрошка. Интересно. А что это такое зелененькое? Воршково-шпинатный соус. Ага. Воршково-шпинатный соус. Интересно. Магия. Якщо вважаєте, можемо льотик прибрати, але для більш свіжості залишається. Добре, хай буде. Ти так будеш їсти? Так неудобно. Добре, дякуємо. Цікаво. Дякую. Дякуємо. Прикольно. Я такого ніколи не бачила. Цвіточок. Вадим мне только что рассказал о том, что хозяин этого заведения участник мастер шеф. Как зовут? Не знаю, что, не что не это не знаю, друг Артема и Светы. Я видел, что стрелы, я э, господи. Э, Чернех. К окончанию наш прекрасный вечер с Вадимом. И мне принесли за счет заведения коктейльчик нас угостили. Но Вадим отказался, я согласилась. А что ты отказался? Я напился всего. А, я понял. И бамбл, и окрошка. У них за отзыв, типа, бесплатная лимонада. Да. Они раздают. Вот такой лимонадик, Это типа новое как тархон. Заведение. Новое заведение. Да, они привлекают таким образом. Но уже людей побольше, так кстати. Да? вечером вообще полная посадка тут будет. Красиво. Да, я рассказывала, что мы танцевали в прошлый раз. Сидра на А сидр какой тут был. Что делали? сколько мы его выпили? Да сколько, по два бокала. Открой мне трубочку, я не могу на одной рукой. Хочешь попробовать? Ты ж любишь тархунчик. Тархунчик. Я не люблю, кстати, тархунчик. Трубочка, тархунчик, ручечка. Спасибо. Не любишь? Какие-то да, лепестки. М -м -м, вкусный. Класс. А да, мы не зарабатываем. Освежающий. А ты камеру не хочешь протереть? Протри мне. Боже, снимала блогерша. Замыли на голову. все. ну, вкусный. очень вкусный. Мне <свы> mm -hmm. mm -hmm. нравится. Mm -hmm. четко, как тархун. Ты показывала уже вот mm -hmm. это? Mm -hmm. Вот это, кстати, непонятно. Что они тут хотят делать? Пляж чи это был здесь пляж, когда был сезон. А зачем Там тут столик, ой, рыболовит? зонтики? Тут, кстати, рыбу ловят, и мы ловили здесь рыбу. Mm -hmm. Ну, не в кафе, а на канале. Фрунзиский канал. Кстати, <пл> ребята, Сегодня очень значимое событие. Э, ровно два года назад в этот день я открыла канал в Ютубе. Мы это отмечаем сегодня, как оказалось. Мне утром пришло оповещение, я вообще за это забыла, потом закрутилась в течение дня. И в этот день я открыла свой канал, и в этот день моя подружка Влада вышла замуж ровно 10 лет назад. Вот, у них сегодня со Славиком э, юбилей, 10 лет свадьбы, я ей позвонила, поздравила, и у меня открылся канал 15 числа Это значимое такое событие. Всем спасибо заранее за поздравления. Пообщались с Вадимом. Понравилась нам вторая наша встреча. Здесь всех обсудили, да? Но ну, мы не сплетники вообще, ни разу. Вообще. Не нам судит. Не нам но мы обсудим. А что я иду к твоей машине? Не вот. знаю. Спасибо, ребята, что посмотрели это видео. Я дальше еду. В следующее заведение к Вове уже. В... Как он называется? Овечка, в овечку. В овечку. Black Sheep, овечка, азиатская кухня. А кто так овечка называется? Буду есть... А? а? кто так овечка называет? Называлась? Называю. Кто овечка это заведение? Не угу. знаю. Ты? Mm. Uh. Black Sheep, вот. Азиатская кухня. Мы очень любим там рамен. А рамы. Блогер, который... Это твое место. Я меня YouTube не заблокирует. Зашел. Я показала только что Да нет. нет. Короче, ребята, спасибо, а что посмотрели это видео. Нормально. Это и ты красиво. Тетя Валя, приветик. Это ты по штаны сделаешь В смысле? Но наоборот, жопа сделала штаны. Все, так? Да? да. Все, всем спасибо за просмотр. И всем до новых фото. Пока. Всем пока. Подписывайтесь. Подписывайтесь на Вадима в ТикТоке. А там, Он там, там сима тюкальцы. Нормально. Кстати, я у тебя хотела спросить, я перестала красить волосы, и, и сейчас это мой натуральный цвет. Как тебе? Лучше. Лучше, чем темный. Да. Вот тот, как я красила, темный да. такой. Тебе больше нравится? Да. На меня посмотри. А я куда? На ну, мне идет, да? Да. Лё, слышишь, на меня посмотри. Нет, а ужасно. Я тебя не буду вставлять. Все. Пока.